ты что хвостом навиливаешь? Игривое настроение. Да, папины перчатки мама одела. Фух. Что? Что мой золотой? Что? Лопата. Да, мама вот чистит. Да, Титан? Там почистили. Здесь вот дорожку. Сейчас я еще вот это вот все почищу. И пойдем уже Денису будить в школу. Да? Мои золотые. Мои красавцы. Титан, ты красавица у меня? Тит. Шутка. Да, торчат, да. Фуф. Ну что, давайте дочистим. И пойдем дальше дела делать. Да? У мамы там еще стирка есть. Надо достирать. Вот. Денис в школу. Мама хорошка. Чего? Кот мой. Перчатка, да. Я знаю, что ты хочешь стырить. Не надо. Носочки, перчатки. Все подряд. Перед. Иди поиграй. Это кто там? Кто залаял? Ну-ка, идите, посмотрите. Иди, посмотри, Тор. Да что ты к Титану-то пристаешь? Игру. Когда Тору хочется поиграть. Чего? Торте. Ой, жопы. Все, понеслась. Игруны. Идите игрушечку возьмите. Пошел, пошел, пошел. Где игрушечка? Пошел. Эдж ждет, как всегда. Жду. Сейчас Титан принесет, и он нападет. Оп. Все как всегда. Титан, она, наверное, просто дубовая. Тит, не надо, зай, не грызи ее. Титан. Кто там, Тор, Шали? Шали лает без конца. Правильно, снег поешь. Вкусный, свежий вчера выпал. Доставка снега была с небес. Вкусно? Только подождал. Оп, игрушечку. И взял. У Тора игривое настроение с утра. Да, мой хороший. Чё, Тит? Ой. Игрун. Иди, Титан, играй, иди. Кот, иди, играй.